Ребята, всем привет! Давно никто не снимал, все в работе. Итак, времени мало, тут урывками, вечерами подъезжаю, делаю. Вот заказ у меня сейчас на данный момент Сани Метель, экспедиция. Заказал земляк поближе, не как остальные там ребята, чуть ли не с Дальнего Востока, ну, самый крайний Магадан уехали. Так что давайте вам покажу. Тут еще, конечно, доделывать надо. Ну, так, чтобы вам было не скучно, я покажу, расскажу, что я сделал. То есть сани из стандартных, получается, корыта шириной 70, борта 40, по-моему, туда 40, длина 2,50. Так, ну вот это капот будет обшиваться ПНД, там двоечка у меня, по-моему, сверху. То есть вот так капот открываться будет на газлифтах. Вот крепления уже подготовлены под газлифт с обоих сторон. Так что вот такой капот. То есть куча вещей туда можно запихать. Сейчас еще с заказчиком максимум решим, на какой высоте ручку делать. Я думаю, как-то вот так ее надо будет сделать. Под такую высоту ручку. То есть здесь рундук. Рундук. Тоже еще не закреплен, конечно. Рундук сделан из 8. То есть петля мебельная будет длинная. И защелку эту резиновую снегоходную. Ну, здесь вот направляйки. То есть вставил вот тоже 8 сюда. Ну, я сделал так. И вот думал тоже крепить их резинками, как на снегоходе. Но у известного производителя, у Максима, в общем, короче, кореш купил сани в Коми. У них сделана фанера, и фанера, то есть направляйки они шире, и здесь на винт с барашком крепится. То есть я, наверное, с ним еще обсужу, как это сделать. В принципе, я бы, наверное, сделал просто на резинках. Так, сзади здесь обговорили, будет ручка на винтах, как я делал Магадан. И здесь оставлю тоже отверстие под рым-гайку. То есть на всякий случай, как говорится, в дальних поездках, может где что, какой снегоход сломается, допустим, да, у напарника, сани вторые прицепить, да, и ехать. Ну, так их я и назвал, говорю, сани Метель, экспедиция. Да, петли я сделал из 16 трубы, болт, на гайке отверстие под шплинт. То есть это самое надежное, считаю, крепление. Простое, сам, как говорится, сами могут сделать это все. Болт сорвали, купили, поставили. Ничего сложного. Все так же эти крючки. По низу там у меня коньки. Как мне вам показать их? Ох. Так, вон. Сделал коньки. Практика показывает, без этих коньков санки просто носит. У меня был заказ без коньков. Ну, человек, конечно, сказал, что их кидает очень скользкие. В общем так, всем пока. До новых встреч. Уже когда доделаю, полностью покажу вам.